Надо по вечерам, короче, сжечь костры. Я понял. Так, сейчас я с угли пойду. В общем, будет дальше жить нормально. Угли. Будем делать шашлыки. Придется не пропадать же углям. Блин, а забавно, кстати. Воняет. Воняет, да? Ночью вот так вот. Какая-то машина еще есть. Среди мегаполиса костер вообще. Да. О, большие огни большого города, фонарик. Кружок юных поджигателей. А чё? Кстати, уже юные поджигатели. Мы уже вполне состоявшиеся личности. Однако, сука, интересно. Бензинчик у кого есть? Вон там стоит какая-то хуйня. Да, вот чё? Дядь! Ну чё, давай готовь мясо уже. Сейчас еще чуть-чуть. Возможно, аркань какую-нибудь собачку пробегает. Или кошку. Не, кошки, они хороших нельзя есть. Ты понимаешь, что это сегодня уже будет на ютубе? Да ну на. Серьезно. Зачем? Так просто. Городские эти, блин, костровые. Ух, ё. Слушай, а горит ведь? Горит. Как бы оба поджигать ты не пропьешь. Слушай, а там что-то трещит, так что я думаю, да, нормально. Так, чуть-чуть. О, ветру, да, Вайдарлер. Он лавочку раздолбливает полностью. О, нифига себе, разгорелся. Главное, чтобы вот это перекатик поле никуда не укатилось. А то сейчас под ближайшую машину и все, и абзац. Плюс назад пиздец. Возможно, и так. Как знаешь, было в этом, в нуждинках. Мальчик обратился в скорую помощь с гвоздем вот в попу, со словами, что он всего лишь пытался нацарапать на новеньком Лексусе слово лох. И случайно его соскользнул. Случайно, да. Случайно соскользнул на гвоздик, а пытался написать на Лексусе слово лох. Не. Гори. Самое смешное подзаголовок к видео. 2 часа ночи, Москва. Ну скажи что-нибудь, тебя все равно не видно. Скажешь, надо смотреть. 2 часа ночи, Москва. Парк. Да, блин, почти в центре, да? Вот. Проходит полчаса, берем черную Мазду и что бы еще сжечь? Следующая фраза после брошенной Мазды. Дыши ими, дыши. Меня, короче, думали. А у меня, кстати, на ютубе, прикинь, Диман, висит видюха. Нифига ты раскочегарилась. Короче, висит видюха. Как у нас это парни с кошкой разборки устраивали. Она 2 отодрала. 2 отмудохала по полной программе. Нет, что-то, по-моему, уже все начало. Да, поэтому тушить. А то сейчас еще пожарников вызовут. Сейчас, прикинь, Тоха приедет. Рыба, Димка. Ну, Тоха пожарник. Ну да. Ну, у них у него пожарник был. А, ну да. Только не Тоха, а Рыба. А, все, понял.
Он замечательно горит. Тепло, кстати. А ты что еще запил? До утра можно кашеварить. Вот тебя прям даже хорошо видно. По кадру не размазывает. О, уже на 5 минут наснимал. Пал прекрасно. Ладно, все, хватит снимать. Да. Последнюю улыбочку напоследок. Какой там ссор рассвет-то, блин. Еще не скоро, ни хрена. Еще женьше, бля.